друзья лежак собственно классная тема для начинающих и я сам начинал у меня вот 7 лежачков классных еще советских этот не сильно толстый вот этот по моему у меня видите толщина стенки здесь здесь ну короче классная классная тема открыл собственно, все гнездо видно. Как качать? У меня на медней тема качки. Я качаю потихонечку, тепло идет. Корпуса я отобрал уже 12, 12, 12 рамочные магазинчики. Как я лично выбираю рамки и качаю в лежаках. Выбираю только э, те рамки, которые полностью с медом. Если там вот такой пятачок закрытого расплода, тоже беру. Если э, больше не беру, оставляю это и в зиму. Или сегодня у нас э, сегодня? 30 липня. їм ще вигодовувати розпліт два місяці мінімум, а то і три, то вони ще цей корм з'їдять і треба буде ці рамки додавати, закармлювати, ну як хто робить. Заста місце Идут только слабаки, а мы же с вами сильные. Надо рвать, ломать пальцы и так далее. Две крайние, вот это две крайние, бачите, я их не беру. Не беру, это лично их, две сеты, две сеты, это законные их рамки с травневым медом. Дальше. Дальше понеслась. Одна. Две. Вот блин, чуть-чуть не, не дотянули, бачите. Ну мы ее оставим. Сотовый медок, мы ее оставим может дотянуть. Я поздно срався, то поздно поставил. Буквально. Недели три назад. А соняжник лицвив. Уже дня, дня три як. Ну, короче, поздно. Четыре.

Так, шесть. повинен вже піти розпліт. Нірка що то тривожно. А, ось все. Все, розпліт. Отакий, бачите? Добрий. Матка це стопова. Наче? Я уже сбылся в лежаках, если честно, в корпусах э, отмечаю себя, а лежаки у меня как доноры. Я их использую. Ну, бачите? Сейчас острыхну. Тут медово-перговая. Тут э, печатный расплод. Вот маленький пятачок засева. Ага. Ну, 10 есть. Ну, нека, я оставлю и не буду брать. Ну, тем более она перговая. Чтобы повылетала перга, не хочу. Это буду ее на, на, расплит. Перга это корм для детвы, для расплода. Новичкам, кто не знал. Это у нас расплит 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 Сотовый мед О, тут Тут краще, бачите Тут прям геть-геть Зверху Майже запечатали Снизу трошки не было Далее вот Легкая, залишим Легкая будет, только что так, две залишаем. Все. Сдвигаем. Поднимим с... О! меня друг попросил тряпочку, двунитки не было с взял такая, какая была я говорит, возле кровати подцеплю тряпочка пропитанная прополисом с двух сторон накрываю подушкой и летом и зимой летом легче сохраняется тепло прохлада, которую они охлаждают а зимой сохраняется тепло. Если даже клуб расходится, он и бьет мороз, она не сыпется, так как там своя комфортная температура, климат-контрол, короче. Все, вот так, друзья, с лежака получилось. Раз, два, три, пять, девять рамок. Вот такую сделал себе подставку. Сейчас буду сметать на ту сторону и э, в мотоблок он в прицеп и отвез качку. Кому сподобалась подписка, лайк. По-па.